Всех приветствую на своем канале Фарминструкция. Сегодня буду рассказывать о таблетках Амброксол. Амброксол – это муколитический и отхаркивающий препарат. Показания к применению данного препарата. Первое. Заболевания дыхательных путей, сопровождающиеся выделением вязкой мокроты и затруднением отхождения мокроты. Второе. Острые хронические бронхиты. Третье. Пневмония. Четвертое. Бронхиальная астма. Пятое. Бронхоэктатическая болезнь. Способ применения и дозы. Препарат принимают внутрь, запивая достаточным количеством жидкости. Принимать таблетки можно независимо от приема пищи. Детям в возрасте от 6 до 12 лет принимать пол-таблетки 2-3 раза в сутки. Взрослым и детям старше 12 лет по одной таблетке 3 раза в сутки. При необходимости для усиления терапевтического эффекта можно назначать по 2 таблетки 2 раза в сутки. Не рекомендуется принимать амброксол без назначения врача более чем 4-5 дней. При приеме амброксола внутрь эффект в среднем наступает через 30 минут и продолжается 6-12 часов в зависимости от разовой дозы. Противопоказания к применению данного препарата. Повышенная чувствительность к амброксолу и другим вспомогательным компонентам препаратов. Первый триместр беременности, период лактации, детский возраст до 6 лет. Побочное действие амброксола. Со стороны пищеварительной системы часто тошнота, нечасто рвота, диарея, боли в животе. Со стороны дыхательной системы часто снижение чувствительности в полости рта или глотки, редко сухость слизистой оболочки дыхательных путей, ринорея, аллергические реакции, редко кожная сыпь, крапивница, отек лица, зуд. Применение при беременности и кормлении грудью. Амброксол противопоказан в первом триместре беременности. При необходимости применения во втором и третьем триместрах следует оценить потенциальную пользу терапии для матери и возможный риск для плода. При необходимости применения амброксола в период лактации следует решить вопрос о прекращении грудного вскармливания. Амброксол не следует принимать одновременно с противокашлевыми препаратами, которые могут тормозить кашлевый рефлекс, например, с кодеином, так как это может затруднять удаление разжиженной мокроты из бронхов. Также не следует принимать амброксол перед сном. У пациентов с бронхиальной астмой амброксол может усиливать кашель. И в завершении своего видеоролика хочу сказать, что амброксол – это отличный и эффективный препарат первого ряда в качестве муколитического и отхаркивающего средства, широко применим при бронхитах и пневмониях. Препарат недорогой и доступный по цене. Надеюсь, мое видео было полезным для вас. Пожалуйста, поставьте лайк под видео. Если у кого-то есть какие-либо вопросы, задавайте их в комментариях, я с удовольствием вам отвечу. И подписывайтесь на мой канал. Всех с Новым годом, всем пока!